Нужно демонтировать кондиционер, заштукатурить все дыры, трещины. Мы делаем все бюджетно. Стены, конечно, неровные. Пройдемся один слой шпаклевки. Может быть, конечно же, 2 слоя шпаклевки. И будем красить стены, либо обои. Ну, будет покраска. Вот. 67-й год, дом. И тут, конечно, много слоев красок, краски и так далее. Но я думаю, что выкрутимся, отшпаклюем и покрасим. Более-менее будет. Делаем бюджетно.